Продолжая нашу тему в деятельности антикоррупционной, продолжаем длинные, длинную цепь наших действий по выявлению и донесению куда надо, и контролю за людьми, которые в обществе у нас имеют репутацию как коррупционеров представителей той власти, которая должна понести законную оценку э, наших э, структур, должны получить законную оценку. А у нас э, сегодня очередная наша пресс-конференция касательно одних людей, которые у нас в обществе закреплены как негатив. Значит, сразу после революции, что у нас выбывалось? Мы все прекрасно помним, что основные требования революции были Борьба реальная борьба с коррупцией, реальная иллюстрация, реальная деолигархизация нашего общества украинского. Вот. И сразу после революции мы, как представители штаба национального сопротивления, при, на тот момент при договоренности с головой облрады Николаем Зверевым, мы договорились, что при облраде будет создана антикоррупционная комиссия, антикоррупционное бюро. Я не пам'ятаю, як вона точно називалась у нас. Був визначений склад людей, які будуть ходити туди. Було перше засідання в кабінеті Нікола Вікторовича. І мною особисто була призначена головна особистість, по якої я об'явив, що будемо розпочинати перевірку антикорупційну, можливо. Тих, його діяльності до, до революції. Це був такий Олександр Григорійович Михайло. Михайлик і його команда. На жаль, після нашого анонсування включилися якісь механізми, не зовсім для нас зрозуміли, але і то був такий, що Антикорупційне бюро. Як Почалося дуже голосно, так воно дуже швидко все було спущено на гальмах, все було призупинено діяльність, і е, антикорупційне бюро так і не запрацювало. Незважаючи на те, що було анонсування на міському телебаченні напроти у Ольги Івановни Капустяни, На жаль, були бар'єри. Воно так і не пішло. Після того почались е, дії, вже справжні бойові дії на Сході. Потім вибори, потім закон про люстрацію, який він так і не запрацював. Потім наша активна участь в волонтерському русі, де ми їздили, допомагаючи нашим добровольцям і на фронті, і, і на навчальних базах тут в Тилу. І ми повернулися до цього питання, до боротьби з корупціонерами минулої влади аж після того, як була утворена партійна осередок, Обласної партійносередини політичної партії сектор», в якому я є головою, а Йовенко Вадим Олексійович є керівником міського середу. В червні місяці, черв місяці наш загін поїхав з візитом на дачу в Дніпровську. Всі бачили, хто хотів, бачили відео нашого, нашого там того візиту. Ми показували, що людина має, як вона там собі відпочиває, тому що ми розуміємо, що це не основне його місце проживання, а одно із місць відпочинку. Ми дуже хотіли зустрітися з ним особисто. Ми дуже хотіли йому запропонувати публічно, відверто, на камеру. Щоб він поділився своїми статками, з людьми, які переселенці зі Сходу, з Донецької області, з його, його ж рідної Луганщини. Але, як нам сказали, він своєю командою катерами втік морем, Київським морем на вижирах. На жаль, зустріч не відбулася. Але результати нашого візиту всі бачили в інтернеті. Пройшов певний час, місяць. Ми не побачили ніяких кроків назустріч не з той команди, а саме головне, ми не побачили, що наші силові структури, які є головними охоронцями закону в державі, маються на увазі МВС, СБУ, прокуратура. Ми не побачили кроків, реальних кроків для того, щоб надати оцінку тим особистостям. Той команді я виражаю дуже м'яко, тому що виставки по законності дає, як помиляюся, суд. Брифінг на Красній площі, який ми провели десь днів 10 тому число, я не пам'ятаю, можливо нагадаю, 11 го 31-го липня 2015 року. Ми закликали. Закликали наших, наших силовиків Олександра Івановича Давженка, Едуарда Володимировича, Альохіна і прокурора за прізвищем Носенка, Носенка. Розпочати дії, які очікує наша громадськість, наше суспільство. Люди, які до нас ходять і бачать в нас останню надію свою, вони нам так і кажуть. Більше, ніж на вас, уже ні на кого не сподіваємося, нікому не віримо. Тому, коли у нас з'явилася вже повна кількість інформації від людей, і не дочекавшись реальних дій силовиків, ми зараз починаємо потроху висвітлювати ту інформацію, яка у нас вже накопичилась. Будь ласка, Вадим Олексійович, Юрій. Добрий день, уважаємо журналісти. Як вже Олексій сказав, я глава партійної організації. Ниговского по Советскому Чем отличается партия правосектора от других партийных организаций? Это партия не харизматического, а идеологического направления. Уже многие журналисты, партийные организации, общественные организации занимаются вопросом борьбы с коррупцией в нашей стране. Кто-то на этом пиарится, кто-то хочет заработать определенные политические дивиденды а кто-то не может довести дело до конца. Партия политический, правый сектор, политическая партия правый сектор отличается от других партийных организаций тем, что если она берет какое-то направление, она обязательно его доведет до логического завершения. Поэтому мы обращаемся ко всем журналистам, учителям, врачам, работникам экономической, финансовой деятельности, молодежи, Пожалуйста, зайдите на наш официальный сайт Правый сектор, изучите нашу идеологию, программу. И если ваша идеология совпадает с нашей, пожалуйста, записывайтесь в наши ряды. Мы будем рады вместе с вами построить независимое правовое государство. Вот, да. Справедливо. Вот, ну, как уже Алексей говорил, тема нашей конференции это продолжение выявления коррупционных схем в органах МВД. Интересует людей эта проблема уже очень давно, также она интересует и нас. Люди действительно обращаются к нам, потому что они говорят так, если не вам, то больше никому не верим. Мы плодотворно работаем над этими действиями и постоянно будем информировать общественность с помощью журналистов. Я надеюсь. Давайте разберем одну фигуру, как Алексей уже говорил, Александр Михайлович. Согласно указанным в декларации, за 11 год этот честный милиционер приехал к нам по путевке партии регионов с Луганского региона на автомобиле ГАЗ-21 60 -го года выпуска. То есть бедный, простой луганский парень. Такая же бедная была его семья. Прошло несколько лет, и у человека, его семьи появляются в нашем регионе, не только в нашем регионе, на Украине и даже за рубежом. Первоклассные машины, дорогие джипы, квадроциклы, мотоциклы. Квадро квадроциклы, мотоциклы, гаражи, дачи. Вопрос. Откуда у, такой, у такого честного успешного милиционера такие возможности и такой быстрый экономический рост. Если журналистам надо будет предоставить материалы, у нас есть и декларации, и определенные документы, которые подтверждают действительно принадлежность данных вышепереуказанных вещей ему и членам его семьи. Не менее одиозными личностями являются его подчиненные, которые тоже приехали по такой же путевке партии регионов. Это Александр Силкин, Вилорий Воробьев, Сергей Роман. Это не полный список. Мы постоянно над этим работаем. Я могу сказать следующее. На сегодня список, который должна проверять правоохранительная система, насчитывает уже несколько десятков. Это тема разговора Михалика о коррупционных составляющих. Почему именно Михалик? Ну, потому что это яркий пример коррупции в нашем государстве. Нам не важно, с какого региона человек, или он с Луганской области, с Донецкой, Черниговской. Если человек, чиновник, живет не по своим доходам, в любом случае мы будем проверять его. Давайте разберем ситуацию по нашему Черниговскому городскому совету. Полтора года прошло с момента революции. Как мы видим, команда Соколова по-прежнему сидит в горсовете. Наверное, для них это очень сладкое место. Работают схемы, ничего не меняется. Разберем одну из личностей, работающих в горсовете, к примеру, Зам Соколова Владимир Кривенко. Все прекрасно помнят, в 2014 году журналисты проводили расследование. Тема называлась Дорога к сыну. Это о строительстве дома в селе Александровка. И также о строительстве или ремонте дорог, как журналисты утверждали, незаконом к этому дому. В своих комментариях Кривенко сказал журналистам, что он не имеет никакого отношения к этому дому и к этому земельному участку. По нашим материалам, и мы считаем, надо это пусть проверят, как он, он просто журналистам наврал. По поводу принадлежности этого земельного участка. Вопрос, откуда у чиновника, который является даже не коренным черниговцем, сейчас в наличии имеются дома, квартиры, целый автопарк автомашин, там 8 или 9, точно не помню. То есть работают, продолжают работать коррупционные схемы, продолжают обогащаться наши чиновники, у которых в среднем зарплата 3-4 тысячи гривен в месяц. Суммируя эти все материалы, вопрос, Доходы чиновника Кривенко и его семьи не позволяют не то, что иметь это имущество, а даже содержать это имущество. Еще не менее острый вопрос, который постоянно на слуху в нашем городе, о том, что непрозоры тендера в горсовете, а также система работы и выполнения работ подрядчиков. Подрядчики выбираются по принципу свой-чужой. Мы просим правоохранительные органы, мы не судьи, мы не прокуроры, мы не следователи. Провести полную комплексную проверку, хотя бы для начала тех людей, которых мы сегодня озвучили. Естественно, с помощью журналистов, мы, думаю, журналисты пойдут нам навстречу, потому что это резонансные вопросы, будем постоянно контролировать, собирать материалы, направлять в органы, в правоохранительные органы. И также информировать людей о происходящих, ну, происходящих моментах Тільки в місті ми можемо побідіти корупцію. Коли кожен чоловік нас пойме, що від кожного из нас зависит будущее нашої страны, тоді ми зможемо построить правовое государство по принципу по прямому принципу народу власті. Мною особисто було направлено звернення Служби безпеки України. Щоб вони розпочали. і довели до кінця до логічного кінця перевірку цих особистостей це Михалика, це Романа, це Сілкіна і це Варбьйова. У нас з'явилася певна інформація, яку ви можете потім ознайомитися по логічному сопоставленню доходів-розходів майна. І можливості їх отримати. У нас є наявність фотоматеріалів, у нас наявність відеоматеріалів, адрес. Люди наші люди, які є владою в державі, через наші речаги свого доб'ються. І чиновник, силовик, мерія виконкоми, всі повинні розуміти, буде так, як ми скажемо. І люди прості, які до нас звертаються, обов'язково отримують повну допомогу від нашої молодої, але дуже потужної сили, політичної сили правосільта. І ще два, два штришка невеличкі. В Гітлеровських штабах ходять упорні слухи що в частних бесідах Олександр Михайлик хвастается наличием у него киллера. Нам это было услышать интересно. С чутким. Я думаю, что это интересно было бы услышать бы и нынешним органам представителей МВС и СБУ, пообщаясь с ними. И второй момент. Ставки той команды позволяют им жить в любой стране мира. Но они почему-то упорно продолжают сидеть в нашей бедной Черневщине. Я делаю логический вывод, что их деятельность продолжается и по нынешнее время. И последние слухи, которые стали доходить, что испугавшись, Михалык с командой со своей собрался переехать на Полтавщину. Я сразу говорю, Александр Иванович, всевидящее око правого сектора видит по всей Украине. У нас есть потужная организация в Полтаве, которая вас там будет контролировать. Каждый ваш шаг. Александр Григорьевич, да. И здесь, в Украине, я еще раз хочу добавить, он остался, я не думаю, потому что он очень, очень сильно любит Украину. Потому что слухи ходят такие, что его высловливание в приватных беседах, Носят сепаратистский характер. Это для Александра Ивановича тоже. Дякую.